Всем здравствуйте! Меня зовут Татьяна, и я рада приветствовать всех, кто заглянул сегодня ко мне в гости. Сегодня вашему вниманию я хочу представить свой шикарный льняной сарафан, который я просто мечтала связать, и я его связала. Вязала я его из итальянской бобинной пряжи, значит, фабрика Luxury Selection, артикул Фрискалина в 100 граммах 300 метров. Цвет сиреневый или лиловый еще говорят. И вы видите натуральный шелковый блеск. Это свойство льна. На мой сарафан 44 размера у меня ушло 255 граммов. Вот такой сарафан. Связан он сверху вниз. Центральный узор, а силуэт, само по себе вязание простое, сложностей как бы особо нет. Самое главное, наверное, набраться терпения, потому что вязать 100% лен непросто. Ну что ж, давайте сейчас посмотрим, как этот сарафан смотрится на мне, а затем продолжим с вами разговор об этом изделии. Я вязала на спицах 2,5. Эти спицы мне прислала Ирина Бранд в посылочке на Новый год, фирма Drops Classic. Я очень люблю эти спицы. У меня один номер, и я достаточно часто им пользуюсь. Образец из этой пряжи я вязала на спицах номер 3. И вообще в процессе всего вязания сарафана образец у меня лежал вот здесь передо мной, чтобы я видела, как будет преображаться полотно, чтобы мне было не так тяжело вязать. Те, кто работал со 100% льном, те знают, что эту пряжу вязать достаточно сложно, потому что лен не является мягкой пряжей. Присутствует жесткость во время вязания, грубоватость. Когда мы вяжем, нет никакой мягкости, пластичности. Этого всего нет. Этого всего нужно ждать после полного ВТО, когда уже изделие связано. Но можно, конечно, отстирать какую-то часть, затем постирать, чтобы было, так скажем, повеселее, но я этого не делала. Значит, ушло у меня, я еще раз повторю, 255 граммов. И вообще на самом деле хочу вам сказать, что я не была на 100% уверена, что у меня все получится так, как я загадываю. Почему я решила вязать сверху? Здесь нет никаких боковых швов. Вот именно по той причине, что лен. Это очень тонкое полотно, после уже ВТО, это тонкое полотно. Мне не хотелось утяжелять его никакими швами, поэтому я решила, что у меня будет вязание сверху. Мне хотелось еще вот эту кокетку по передней части добавить, именно как украшение этого сарафана. Как бы здесь сложностей никаких нет. Опытные вязальщицы, они поймут, как это делать, да, то есть вот я начинала со спинки, набирала по одной
стороне вот эти петли, которые у меня на плечах. Отвязав какую-то часть, начинала делать прибавки с той стороны, которая у меня будет по горловине. Сделала прибавки, чтобы был округлый вырез. Потом сделала также вторую часть, тоже с прибавками. Будет одна слева, другая справа, да, зеркально. И затем уже, когда у меня была связана вот эта высота, вы ее определяете сами, так как это летний сарафан, здесь как бы я сделала поглубже горловину. И затем, когда у меня были обе части готовы, ну, например, вот эта часть, да, у меня вторая, я уже добирала петли на спицу и присоединяла вот эту часть. Все, дальше у меня было вязание прямо по пройме, вот прямо по пройме. И затем я уже делала прибавки, тоже делала постепенно. То есть, если я вяжу снизу вверх, да, например, я закрываю 7, 4, 3. Ну, а здесь я, например, 3, 3 и 7 петель добавила. То есть, вот такой вот шаг с этой стороны и с этой стороны. Дальше здесь нужно будет тоже перекинуть на дополнительный шнур для перебрасывания петель. Это вот такие вот шнурочки. Или вот на такую штучку, или на спицу, или на нитку, как вам удобно. И далее я перешла к передней части. По передней части у меня, видите, здесь эта высота, значит, вот этой лямки, так скажем, она выше, потому что вырез по передней части горловина, она глубже. То есть таким же образом набирала на плечи. Но я здесь набирала набросовую нить. Вот что забыла сказать. Набросовую нить я набирала и по спинке, и по передней части. А потом уже я вывязывала прямо. Потом я делала прибавки. Здесь ритм прибавок, он идет больше. Ну, к примеру, 2, там 2, 2, 6. И с этой стороны. Значит, по центру провязав, когда я соединила обе детали, по центру я провязала один лицевой ряд, один изнаночный, и уже только потом я высчитала, какой у меня раппорт узора, повесила маркеры и вывязывала центральный узор. Вот этот узор, он идет вообще снизу вверх. Вот так. Вот так вот он идет. И увидев этот узор, я поняла, что когда я буду вязать сверху вниз, у меня как раз получится тот самый эффект, который мне нужен. Когда я уже связала, мы видим, да, что вот это продолжается потом дальше, когда я соединю. Когда я вывязала проймы и по передней части, я уже соединила полностью полотно в круг. Здесь завершила вязание. У меня так и были маркеры по центру, как должен был быть этот узор. Здесь соединила уже в круг, и дальше я вязала по кругу. Я вообще на самом деле боялась, что лен может косить. Такое тоже может быть, что лен в круговом вязании он косит. Увидеть, конечно, когда вяжешь, вот это все такое кудрявое, куцеватое, я вам вставлю кусочек видео, как выглядело полотно, когда его еще я не постирала. И дальше, чтобы сделать силуэт, да, вот если мы говорим о прибавках, то на подобной пряже, хлопок, видны прибавки, ну или на льняной пряже тоже прибавки видны. Вот сейчас я вам показываю свой сарафан после ВТО, и я думаю, что вам эти прибавки незаметны. Да, действительно, так и есть. После стирки эти прибавки
незаметно, если только к вам кто-то очень-очень близко подойдет и будет вас рассматривать. Но я думаю, что да, таких смельчаков вряд ли найдется. Я делала прибавки 2 раза. Первый раз, отвязав полностью узор и еще сантиметра 3, я высчитала, значит, каков должен быть ритм прибавок, и через определенное количество петель я делала прибавки. Это был первый раз. И, конечно, когда я их сделала, я немножко напугалась. Я думала, вот будет заметно такие дырки, вот это все. Ну, думаю, что делать? Посмотрим, как это будет, когда уже постираю. Потом, отвязав сантиметров 10, я сделала вторую часть прибавок, но уже количество между прибавками, количество петель между прибавками было больше. Мне больше не надо было, то есть мне этого было достаточно. На самом деле до ВТО полотно было шире. После ВТО полотно сузилось вниз, оно немножко у меня вытянулось, я связала сарафан. Он у меня был до колена, вот ровно до колена. Как бы это моя длина. Чаще всего я такие изделия вяжу. Ну, здесь как бы это особенности моей фигуры, так скажем. У меня не особо, у меня средний рост, не особо я высокая, и мне идут либо до колена, либо чуть вот закрытое колено, либо уже изделия длинные. Если до середины икра, они меня как бы обрубают, и я как будто бы меньше становлюсь. Это не моя длина, мне она не идет. Сделав уже второй ритм прибавок, дальше просто идет вязание по кругу полотна. В конце мне не хотелось, чтобы у меня на подоле были какие-то планки, чтобы это как-то было видно. Все-таки это тонкое полотно. И здесь, как я выполнила закрытие. Вот посмотрите поближе. Здесь у меня закрытие, уплотненный край. Уплотненный край спицами. Когда я провязала столько, сколько мне нужно, я выполнила этот уплотненный край. Как он выполняется, вы можете посмотреть в мастер-классе. У меня есть мастер-класс рубашка Висконти. Там я вяжу воротник, и у меня тоже в конце воротника уплотненный край. Больше здесь ничего нет. Все. То есть, когда я вяжу уплотненный край, и дальше тоже сразу же я закрываю петли. То есть не провязываю еще ряд, а сразу же, то есть провязываю эти петли ниже и сразу же закрываю. Значит, горловина и пройма обработаны айкордом крючком. Да, это в этом сезоне это мой излюбленный способ обработки летних изделий. Ну, я вообще как бы считаю, что он великолепен. Тоненько, аккуратненько. Просто замечательно. Ну и все, дальше мне нужно было изделие постирать. И вот здесь после стирки произошли чудеса. Самые настоящие чудеса. Пряжа преобразилась. Я сразу же, когда стирала, я это сразу увидела. И вы знаете, сколько было у меня радости. Вот просто ура, ура, ура. Как здорово, что так получилось. Сушила я на горизонтальной поверхности, и я увидела, что... Значит, мое изделие, оно стало уже, потому что я же примеряла и неоднократно примеряла. Я видела, какова ширина моего изделия. Оно, значит, сузилось, то есть стало плотнее и немножко стало длиннее. Но эта длина этого сарафана меня вполне устраивает. То, что получилось, конечно же, мне очень нравится. Ну, теперь посмотрите, если я... Так, вот видите, моя рука, вот, полотно очень тонкое, и оно просвечивает. Давайте покажу вам, смотрите. Это если я приложу, да, то есть понятно, что все прелести в таком, значит, сарафане, они будут видны. Ну, я вот так ходить не могу. Поэтому
я решила, что мне нужна подкладка для этого сарафана. Я стала читать, конечно же, льняной сарафан, натуральное полотно. Мне хотелось, чтобы подклад это было натуральное полотно, дышащее, чтобы мне не вызывало никакого дискомфорта и чтобы было тонкое. Я почитала и нашла батист. Стопроцентный батист, подкладочный, он разный бывает. Он бывает для для верхнего слоя одежды и подкладочный, то есть из которого именно шьют сорочки, вот такие сарафаны. Сейчас я вам покажу. Это вот такая тонкая ткань, стопроцентный хлопок, это подкладочный батист. Очень хорошо подходит под этот сарафан. Сейчас я вот сюда. Сорочку я сразу же постирала. Я пришла, постирала, потому что собираю вещи. И, конечно же, этот сарафан я беру с собой. А как же? Я его для моря вязала. Посмотрите, вот так хорошо смотрится. И сорочка уже под этим сарафаном как раз дает тот нужный эффект, который я и хотела. Единственное, скажу так, что меня не на 100%, ну пусть на 90% устраивает эта сорочка. Почему? Когда я пришла в ателье и принесла ткань, смотрела две швеи, два мастера. Первая сказала: вот у вас здесь полотно тянется, оно трикотажное, а здесь не тянется. В подкладе тоже должен быть какой-то стрейчевый материал. Но мне не хотелось, чтобы было не натуральное полотно. Я именно искала, чтобы был стопроцентный хлопок. У меня как бы есть юбка шифоновая, например, и у меня тоже там подклад штапель. Это вместе с мастером мы выбирали. И прочитав отзывы об этой ткани, я ее в Wildberries заказывала, она уже готовым метражом продается. Как раз писали, что под льняной сарафан используют, шили сорочку. Когда пришла другая мастер, она долго трогала, значит, пробовала тянуть, думала. А потом сказала, что сорочку я вам сошью, но, конечно же, лучше, чтобы был стрейч-эффект в полотне. Но так как у вас сарафан А-силуэта, вам хорошо подойдет, как бы и эта ткань тоже подойдет. Я сошью ее не прямо, а немножечко тоже сделаю А-силуэта. Но единственное, да, так как стрейча нет, то есть есть такие небольшие нюансы вот здесь сверху, ну, под сарафан скрывает это все то, что как бы мне, так скажем, не совсем устраивает. Ничего страшного. Рекомендую ли я вам вязать изо льна? Конечно же, да. 200, 300, 500%. Единственное, что нужно запастись терпением. Вот и все. Вам не будет доставлять комфорт вязания льна. Но вот я сделала небольшой образец, положила его перед собой и на него все время смотрела. И я знала, что уже потом, когда полотно будет связано, я получу тот самый результат, который мне нужен. Поэтому, конечно же, не сомневайтесь, лен это великолепный материал. Для лета вообще замечательный. И в нем, конечно же, будет комфортно. Но об этом я вам расскажу, когда буду подводить итоги месяца. Ну а на сегодня все. Я с вами прощаюсь. Надеюсь, совсем ненадолго. Я всем вам желаю хорошего настроения, хорошей погоды, творческого вдохновения на любые разнообразные проекты, на то, что вам хочется. Пусть все удается, все получается так, как вы задумываете. Ну что ж, прощаюсь с вами ненадолго. До новых встреч. Пока-пока.